Утром чистая одежда, вечером стирка. И так каждый день. Ведь чистота – залог здоровья. И вы даже не подозреваете, что ради нее идете на преступление против природы, против своего здоровья, против своих детей. Ведь вы пользуетесь стиральным порошком. Основа стиральных порошков – поверхностно-активные вещества. Со сточными водами они попадают в мировой океан, снижая его способность поглощать выработанный цивилизацией углекислый газ. А это усиливает парниковый эффект и глобальное потепление. Еще один опасный компонент стиральных порошков – фосфаты, или их аналоги – фосфонаты. При попадании в водоемы стимулируют рост токсичных сине-зеленых водорослей. Это ведет к катастрофическим изменениям в водной экосистеме и гибели многих организмов. Всего 1 грамм фосфатов провоцирует образование 5-10 килограммов сине-зеленых водорослей. А самое страшное, что ПАВы и фосфаты просачиваются в подземные слои грунтовых вод, откуда почти беспрепятственно проходят через очистительные сооружения и возвращаются в наши квартиры с питьевой водой, и фильтры далеко не всегда способны ее очистить. Но это далеко не единственный их маршрут в наш организм. Есть и более быстрый – через кожу. В постиранной одежде содержится около 4 микрограммов ПАВ на квадратный сантиметр. Они не вымываются из ткани даже после 10 полосканий. В печени оседает 0,6% ПАВ, попавших на кожу. В мозге – 1,9%. ПАВы разрушают целостность клеток, изменяют биохимические показатели крови. Они действуют подобно ядам. В легких вызывают гиперемию и эмфизему, нарушают функции клеток печени и работу нервной системы, воздействуют на репродуктивную систему, становясь причиной бесплодия. Фосфаты, проникая в организм, связывают ионы кальция. Со временем это приводит к разрушению костных тканей и может стать причиной развития остеопороза. А употребляя воду, загрязненную выросшими из-за фосфатов сине-зелеными водорослями, мы увеличиваем риск заболеть раком в 5 раз. В 20 веке люди боялись болезней грязных рук. В 21 веке актуальны болезни чистых рук. Наверняка вы думаете, что по сравнению с выбросами заводов или выхлопами машин, бытовая химия малотоксична. Это коварное заблуждение. Исследования показали, что загрязнение воздуха внутри квартир в 5 раз выше, чем на улице. Поэтому у домохозяек риск заболеть раком в среднем на 55% больше, чем у женщин, работающих вне дома. Конечно, полностью избежать контакта с химическими веществами практически невозможно, но в наших силах ограничить его.